Ну что, многие люди, которые занимаются кузовными работами, знают, что это такое. Споттер с обыкновенной микроволновки. Внешний вид. Ну что здесь? Блок управления. Это питание 220, шланги, кабеля. Тут несколько режимов. Есть ручной режим, есть автоматический. Автоматический тоже имеет несколько режимов. В верхнем положении, если тумблер поставим, то здесь где-то от 0,4-0,3 секунд до 0,7. Тоже можно плавно регулировать от 0,4 до 0,7 вот этим вот резистором переменным. Вниз идет от 1 секунды до 3 секунд. Значит, тоже можно плавно регулировать в этом промежутке. Блок управления это 12-вольтовый. Здесь абсолютно на кабеля подается где-то примерно 4,7 вольта. Вот. Ну а теперь что у него внутри? Давайте посмотрим. Значит, это вот уши сделал такие, чтобы можно было при транспортировке кабеля наматывать, убирать. Вот. Разматываем. Вот такой вот кабелечек. Вот так вот. И здесь тоже второй кабель. Разматываем. Вот. Что у него внутри? Внутри. Кстати, корпус тоже использовал от микроволновки. Вот внутри. 3 трансформатора. Трансформаторы поставил на термореле. Вернее, даже не реле, а термический предохранитель. При нагревании, чтобы трансформатор, если будет, то блок управления, который вот здесь, он просто выключится. А вентилятор будет продолжать работать. С этой стороны твердотельное реле и блок управления вот это вот. Вот и вся, собственно говоря, конструкция. Ну, это у меня уже второй споттер. Первый споттер я делал для сына. Как-то в интернете я нашел, что можно с микроволновки сделать споттер. Ну а так как сын у меня любит заниматься машинами, решил для него сделать. Правда, он был сделан немножко примитивно. Да, кстати, вот он. Так, на скорую руку из того, что было дома, валялось. Видите, корпус у него там из деревяшки сделан. Релюшка вон тоже еще стоит контактная. Ну, в принципе, работал. И работал неплохо. И работает. Это я просто сейчас вот крышку верхнюю снял. Хочу его переделать, более делать такое современным, как говорится, так как я этот сделал. Вот. Недостатки у него есть. Во-первых, я пошел, вернее, по принципу, не по принципу, а послушался народных умельцев с интернета, и они там советовали кабель поставить 90 квадратов. Поставил я. Это неудобно им работать. Он немножко жестковатый, толстый, тяжелый. И, в общем-то, тяжело с ним работать. Поэтому на вот этом споттере уже, который я делал вторым, я уже поставил потоньше квадрата. 70 квадратов здесь кабель стоит. Вот. Ну, посмотрим. Я его, правда, еще не испытывал, только собрал сегодня. Вот.
Поэтому сейчас буду испытывать, что он мне покажет. Интересно, как кабеля будут греться, не греться. И вообще там трансформаторы. Он на трансформаторы, кстати, поставил термические предохранители, будем так говорить. Они рассчитаны на нагрев, отключают, вернее, 75 градусов. Ну, посмотрим. Во всяком случае, на первом споттере эти трансформаторы не грелись, как мы с ними не продолжительно работали. Ну, посмотрим, как здесь будет. Ну и еще одно, значит, тоже здесь что-то я сразу не догадался, надо было, наверное, сделать. Вот эти вот выводы. Нужно было здесь, наверное, поставить разъем, такой, как ставится на сварочных аппаратах, знаете, втыки с поворотом. Тогда можно было бы что-то здесь уже комбинировать. И, ну, буду переделывать сыну споттер. Наверное, уже это там учту и, наверное, сделаю по-другому. Вот. Ну, что еще? В принципе, в общем-то, все. Сейчас, наверное, будем испытывать, как он будет работать. Блок управления тоже я в интернете нашел. Вообще в интернете очень много, так сказать, есть информации по изготовлению споттера с микроволновки. Но здесь я блок управления нашел там 3-4 схемы, которые мне понравились. Взял из них более, как говорится, удачные элементы и из 3 схем собрал одну свою. Ну, со своими, так сказать, доработками, переделками и так далее. Вот. Ну вот, пожалуй, все. Сейчас будем испытывать. Посмотрим, что он покажет, как он будет в работе. Удачный, неудачный получился. Вот, пожалуй, все пока. Так, я тут вот крыло приготовил, битое. Попробуем сейчас на нем поупражняться. Слабовато, чуть подтяну. Есть. Так, здесь ставим на автоматику и на самое минимальное. Ну и пошли. Ну, тянет, видишь, как хорошо, и прилипает отлично. Ну, вот здесь давайте. А? Видно там на экране? Ну, вот здесь, допустим. А. Понятно. Так ведь, да? Ну давай еще здесь. Я думаю, все понятно. Ну, там, в принципе. Ну, единственное, что пулер чисто вертикально берет, то есть по определенным углом уже не сделаешь, поэтому здесь лучше всего брать отдельный обратный молоток и им работать. Ну а теперь что? Теперь заменим это. Теперь вот поставили такой переходничок сюда. Ну и сейчас попробуем поставить скобки для мостика. Наверное, лучше, да? Ну что, я думаю, много их лепить не будем. В принципе, посмотрим, как оно прилипает и как оно тянет. Тут можно, в принципе, и целый ряд их наставить. Но смысл, нам-то сейчас просто проверить надо, как он работает.
Я имею в виду на отрыв, на отлипание. Посмотрим. Ну вот мостик установлен. Теперь давайте тянуть. Понятно. Тянет. Так можно до бесконечности тянуть. А они не отрываются. Это говорит о том, что споттер практически прекрасно работает. Видите, не отрывается. Прет, тянет, а отрыва нет. Бугорыш вытянул. Все понятно. То есть контакт приваривается надежный. А это от споттера главное. Ну, на отлипание как оно? Да, отлично. Отлично. Отлично работает, споттер прекрасно. Бугорки вот эти вот, стачивать их болгаркой, значит, уменьшается металл, тоньше будет, а вплоть до дырочек будет. Поэтому вот нужно их нам посадить, молотком лупить, опять вмятина. Поэтому вот такая есть штука. Опять же, тот наш споттер выручает. Да, кстати, значит, здесь ставим на больший режим и добавляем. То есть на максимальный режим ставим. Включаем. Пробуем. Вот он, видите, эту ямочку посадил. Опа! Это уже чересчур. Прожег дырку. Опять дырку прожег. Значит, надо... Ну, пиленый, да, он тут уже... Ну вот, посадили. Где еще? Вот тут вот у нас бугорок тоже есть. Тоже давайте посадим. Вот еще один. Ну, их посадили их. Ну и еще одна вещь я хочу показать. Трансформаторы холодные абсолютно. Я вот работал сколько споттерами, они абсолютно холодные. Для интереса вот даже проверим. Вот нажимаю я. Сколько у нас? Где он тут у нас? А вот, 36 градусов, 35 градусов. А ну, а что у нас здесь? А на корпусе он сколько? 34. Ну, жара он, на полу он даже, 29. Он. Так что практически температура окружающей среды. То есть трансформатор абсолютно холодный. Ладно, теперь еще одна идея. В общем-то, споттер это принцип контактной сварки. Ну и у меня идея родилась. Я прекрасно понимаю, что контактная сварка с такими длинными кабелями, здесь сопротивлений целая куча. И активные, и индуктивные. Вон даже, посмотрите, вот я работал с споттером, он стружку, видел, пособирала. То есть это индукция магнитная. То есть сопротивление, поэтому вряд ли она будет работать. Но я вот здесь мудрю контактную сварку тоже на трансформаторе микроволновки. Вот. Ну и вот такие вот сделал клещи. Попробуем сейчас, подсоединим сюда и попробуем от споттера попробовать, потянет или не потянет. Думаю, что не потянет, но идея родилась, и знаете, как она иногда покоя не дает до тех пор, пока экспериментально не проверишь. Ну вот такая вот получилась вещь. Все экспромтом, конечно, но попробую. Я говорю, идея родилась и не дает покоя, поэтому хочу проверить. Ну вот, допустим, сначала возьмем 2 гвоздя. Вот так вот. 2 гвоздя.
и попробуем их сварить. Так, зажал. На 100 поставим здесь, на максимум. На автоматику. Хватит? Нет, оно. Ох, нифига себе. А где у меня пассатижи? Вот, а то горячее, если не возьмусь. Кажись, сварила, и причем сварила крепенько. А ты что, ты смотри, как сварила. Так, интересно. А ну попробовать пластинки металлические. Так, у нас на гвозди было это самое. Давай, наверное, поменьше сделаем ему, да? Вот так вот. А ну, сварит, нет? Мало. Мало. Ну вот это вот уже что-то есть. Тоже. Сварила. Ну, в общем, надо будет с этим думать. Что там такое? С этим надо думать. Так. Но дело мной не гоняя. Ключи оставляй на чем-нибудь, а голос останется. Я просто кабеля хочу проверить на температуру. Оно интересно. Ну, 36 градусов. А здесь, о, здесь 45. Оно трансформатор. 36. 36. 36. То есть трансформатор абсолютно холодный. Даже при контактной сварке, в принципе, кабель немножко нагрелся. 40. Он 42, 47, 45. Чуть-чуть кабель поднагрелся. Ну, естественно, сопротивление активное, индуктивное и так далее. То есть, все-таки вот то, что я говорил, что сюда нужно сделать разъем, как на электросварке, и чтобы кабеля сюда вставлялись, тогда, естественно, можно будет на контактную сварку делать вот эти вот кабеля покороче, естественно, будет сопротивление поменьше, и будет, наверное, получше. Ну, в общем, и с этим надо еще что-то думать. А так, в принципе, споттер работает прекрасно, без проблем, без замечаний. Друг, которому этот споттер я делаю, будет, наверное, доволен. Ну, а потом займусь споттером сына, который я сначала делал. Тоже буду его переделывать, усовершенствовать. Хотя он, в принципе, работает неплохо, но это все было примитивщина, здесь более-менее солидно. Тоже переделаю, сделаю по-другому, уже с теми устранением тех недостатков, которые были выявлены при работе со вторым споттером. А то будет споттер номер 3, он лейба SP ST2, а там будет SP ST3.